Всем привет, с вами Дэн, и сегодня мы продолжаем строить механизмы. Насилие наш механизм. Это котел. О, может, что-то заработал. Это кто ж там такой? А, корова. Так вот, сегодня наш механизм это камин. Он обычный кирпичи и решетка, ничего нет. Выдвигается, хоп. Строение легкое механизма. Пусть горит. Я сейчас покажу, как его строить. Копаем ямку для незерака. Так, дальше нам нужны кирпичи. Кирпичи. Брикс. Отсюда достаем кирпичи. Отсюда липкие поршни. Не, ой, есть уже. Лучше сначала поставьте липкие поршни, не получится. А вот теперь... Так, поставили. Теперь делаем, сейчас скажу. 3. Хоп-хоп. Теперь нам нужно поставить раздатчик дулом вниз. Ой, надо еще один блок поставить. Вот так. Этот раздатчик нам надо поставить зажигалки. А сейчас закроем. Зажигалки. А что нам пока не нужно? Незерак не пригодится уже. Зажигалки. Так. Ставим каждый по зажигалке. Осталось поставить сюда рычаг. Провести сюда редстоун и поставить просто-навсего рычаг. И механизм уже работает. Ну, надо... Да, это ж не будет ваш камин. Это некрасиво выглядит. Так, нам надо его совершенствовать. Так, делаем вот такую форму. Сейчас, что там... Так, забыл чуть-чуть аж. Так. Ой, блин. Так, на этот бокс ворон, типа такое. Да, вот так. Проводим еще редстоун. Ставим сюда рычаг. И теперь осталось сделать трубу. Ну да, примерно так. Но я еще делаю вот так для красоты. Вот так. Оп. И зажегся ваш камин. Не знаю, наверное, он же будет стоять вот так, как там. Тут будет стена, например. Так что ваши поршни никто не увидит, если вот его так строить. Ну, из любого блока я просто выбрал такой. Тут стена. Вот так, в принципе, редстоуна и не видно. Тут тоже стена. Да, так, конечно, сливается. Ну ладно, пусть будет. Хоп. Например, тут другая стена. Хотя бы сейчас даже на примере построим. Из какой-то там шерсти. Опа. Загорится. Не, ну из шерсти лучше не стоить. Ну, вы поняли, короче, меня. Поставить. Так. Вот так. Короче, вы меня поняли. Вот такой получается камин. Хоп, зашли. Зашли в дом. Это освещение даже получается. Вышли, выключили. Зашли, включили. Может он вообще вечно гореть. Ладно, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.